День добрый, дорогие мои зрители и подписчики. Итак, наступила не жара, пекло. Значит, для того, чтобы немножко себя утолить, жажду свою утолить, будем делать окрошку. Не знаю, я делаю по-своему. Ну, одну из моих видов окрошки. Значит, для этого что мне нужно? Значит, вот 4-3 яичка, смотря какие, картошку там одну, можно среднюю, 2 маленькие, 3 огурчика и пару сосисок. Это очень вкусные сосиски, российские, мы любим российские. Вот, они такие плотненькие, очень вкусные. Ага, и укропчик. И укроп, ну, естественно, соль и катык. Катык. Мацони. Мацони, кефир по-русски. Итак, значит, начнем. Что я буду делать? Я вам покажу небольшую порцию и примерно пропорцию, ну, сейчас увидим, сколько чего пойдет. Значит, все вот это я делаю на бурячной терочке. Угу. Вот. Через крупную терку. Через крупную, да, бурячную. Все знают, что такое бурячная терочка. По отношению, например, картошки, яичек и сосисек, огурчиков побольше. Ну, сами понимаете, зачем. Чтобы не было так сытно, ну, как бы, ну, колбаса, чтобы меньше было колбаски. Ощущение было больше чего-то свежего, Ну, да? Да, можно даже и не ложить. Ну, я делаю так, как вот я делаю. Вот, например, на такую маленькую кастрюльку. Здесь, наверное, 1,5 литра у меня, может 2 даже, я не помню, наверное. Нет, все-таки, наверное, 1,5. Вот. Ну, в общем, короче говоря, я это все перетираю на терочку. Сейчас я вам покажу. Это тоже не с морозилки, с холодильника, она тоже хорошо трется. Вот. Буквально сейчас я просто вам покажу, что это все вот натирается. Но на такую порцию сколько вам надо? Ну, Допустим. на такую порцию я сказала, 2 сосиски, 3 или 4, вот у меня мелкие 4 яичка. Вот на такую маленькую кастрюльку? Ну да, ну чтобы, например, это было не только как, ну, как сказать, перекус, чтобы это можно было бы сказать, этим полноценное блюдо получается уже. Вот. И одну среднюю картошечку, укропчика, вот, сколько вы пожелаете. Вот все я натерла на терочке. Здесь у меня ложечку. Вот огурец, картошечка, яичко и сосиска. Можно без сосиски, можно колбасочку. Ну, как хотите. Это на ваш вкус. И порезала укропчик меленько. Вот, Ну, так сюда. сразу такой цвет. Прям Ну, приятный. цвет и запах, естественно. Так, и беру сольки. Я на глаз вот посолю, потом попробую. Если надо будет, подсолим. И вот я беру катык, кефир. Мацони. Ну, где-то половина точно. Сейчас я посмотрю. Вот так. Помешаю. Правда, у меня деревянная ложечка, ну ладно. Вот. Но этого варить не надо же, правильно? Нет, нет, конечно, ни в коем случае. Если хотите посытнее, то можете воду не добавлять. А если хотите как бы, ну, утолять жажду, тогда добавьте, можно 50 на 50. Вот. Даже, ну, у нас катык очень вкусный, такой жирный, все. А если вот кефир бывает совсем там однопроцентный, можно даже там, ну, пару ложек сметаны. Так, еще немножко я добавлю. Я думаю, хватает уже. Ну, вот так. Ну, облизни, прям мама. Культурная у Ну, меня. а как же? Не то, что дочь ее. Ну,
дочь. Дочь это вообще экземпляр отдельный. Так, ну вот смешиваем. Уже оно аппетитно. И вот посмотрите. Так, и вот это очищенная вода, чистая. Можете кипяченую, ну, естественно, холодную. Вот. У меня это все с холодильника, так что можно сразу будет и кушать. А если не с холодильника, то, естественно, надо окрошку поставить в холодильник, чтобы она остыла. И вот все. Сколько здесь времени заняло, наверное. Ну, скажем так, да, сделать-то быстро. Единственное, что надо просто сварить яйца, картошку. Ну, да, яичко сварить, что поставил, сварил. Вот Ну, все. максимум полчаса на Вот все. я для себя, вот это мне нормальная консистенция. Можете сделать реже, можете гуще. Вот. Ну, тогда давай Ну. попробуй. Сейчас, раз уж показала вам, покажу до... Так, еще очень я. Сейчас. Ой-ой, там уже этот Уже сбоку, все, да? сбоку. Ну, Ага. ничего. Как всегда, ну, бывает такое. Так. Ну и так, сейчас я буду пробовать. Ну, как видите, вид обыкновенной окрошки, не знаю, обыкновенной, окрошек очень много разных. Конечно, вот на квасе это вообще отдельный разговор. Это красота, которую вот на Украине делают. Вот, вкуснота. Прямо у меня аж слюнки потекли. Давай кушай, От мало говори. воспоминаний. Так, сейчас я попробую, во-первых, на соль. На соль чуть-чуть надо добавить. Ну, я добавлю в тарелочку свою, чашечку вернее. Да, да, потому а потом что... уже... там, Потому что я не особо люблю доведу соленое. до ума, да. Дочка моя любит недосоленный, потому я всегда стараюсь. Но бывает, пересаливаю. Хотя уже не влюбляюсь, ну что делать. В самый раз. Ну что, это, конечно, классная штука. Очень На вкусно. лето. Именно летом, конечно. Давай я вот так это для заставочки, как всегда. Приятного аппетита. Делайте, пробуйте. С вами была Нинель. Пока-пока. Подождите, А я может- очень а извиняюсь. может, это-